Здравствуйте, друзья! Вспоминая те времена, работу в тех местах, все эти костеревские истории, естественно, невозможно не рассказать и не вспомнить о моем первом добытом кабане в тех местах. Надо сказать, что кабанов там было не особенно много. Там было очень много лосей, а для кабанов там места были не очень благоприятные для обитания. Во-первых, места болотистые. Мещерская низменность, сами понимаете, сплошные болота, мхи, вода, дорог мало, и дороги-то все в основном лежневки. Подкормки никакой тогда не велось, по глубокому снегу кабану ходить было трудно, и он держался так, локально. То есть были места, в которых кабана можно было поискать, а на основной территории, конечно, кабанов не было. Летом они ходили везде, зимой нет. Но летом мы не охотимся. Естественно, охота начиналась зимой. По снегу, и к этому моменту кабаны уже были редкими обитателями наших угодий. Я уже проработал там, наверное, неделю, может быть, 2. Вся моя работа, вся моя служба в тот момент сводилась к изучению угодий. Выглядело это все довольно просто. Я утром вставал на лыжи и уходил с кордона месить снег по всей территории. В общем, мы с Шимковым особо территорию-то между собой не делили. Все было общее. Но я был вроде бы как при заказнике, он при ОПУ. Один причем ОПУ у него был довольно далекий. Появлялся он там редко. Да и до заказника-то мне с базы было 6 километров ходу. Представьте, что такое 6 километров ходу до границы с заказником, с базы. Это 6 туда, 6 обратно, 12. Это день пути. Получается, что я дошел до границы, постоял, покурил, развернулся и пошел обратно. Поэтому я осваивал, в общем, вокруг кордона все, что только можно. И вправо, и влево, и на север, и на юг, и на запад, и на восток. Я помню, что в тот день, январский, к нам приехали 3 охотника. Они какие-то были знакомые Шимкова. Молодые мужики 3. И у них была своя Нива. И они с Шимковым собирались куда-то ехать туда подальше, там посмотреть, нет ли кабанчиков. А я пошел пешком. И он меня так проинструктировал. Перейдешь через озеро, бери поправее, там за озеро зайдешь и увидишь канаву мелиоративную. На этой канаве могут быть кабаны. Посмотри, если подвернется, то стреляй. В общем, я отправился, а озеро большое, 1,5 километра в диаметре. Я по льду, по снегу перешел на другую сторону, зашел в лес. И каким-то непостижимым образом я эту канаву проскочил. Может быть, я до нее где-то, она правее остался, я левее прошел. В общем, она должна была идти поперек моего хода, но я ее не нашел, не заметил. И проскочил дальше на лесовозную дорогу. Угодья-то я знал плохо. Висела у нас на базе карта-схема угодий с квартальной, сеткой и с нанесенными основными дорогами. Я ее где-то кусками перерисовывал или вечерами стоял, пытался ее визуально как-то запомнить, понять, что у меня на юге, что на севере, что на востоке, что на западе. Естественно, компас, куски этой карты перерисованы на обычный тетрадный листок. И с этими немудреными навигаторскими инструментами я территорию осваивал. И я вышел на лесовозную дорогу, которая шла, называлась она Дорофеевская, она шла туда на юг, в Московскую область, в Шатурский район. Там была деревня Дорофеева. На наших угодьях ни одной деревни не было, вообще ни одной. Возможно, они, когда-то и были в древности, но когда эти земли ушли под ПВО, под Министерство обороны, может быть, их расселили. Не в курсе. Честно, не в курсе. Не было таких каких-то разговоров об этом. Во всяком случае, было четко известно, что на нашей территории ни одного населенного пункта нет. И это все было на десятки километров по округе. Выскочил я на эту Дорофеевскую дорогу, лыжи взял на веревочку и на юг так тихонько туда вниз по этой дороге я пошел.
Ну, прошел несколько километров, ничего интересного, лесовозов нет, дорога неплохо накатана, идти хорошо, но не интересно. И я повернул обратно. Вернулся обратно к месту, где я вышел на эту дорогу. И когда я на нее выходил, я видел, что вправо на запад уходит какая-то широкая просека. Широкая такая, широкая. Вот я решил по ней пройти. На ней никаких следов ни человеческих, там, ни автомобильных не было. Она была занесена снегом. И вот я на этот чистый лист бумаги встал и на запад попер. Ну вот иду, много заячьих следов, больше я ничего не вижу. Дорога такая, она, видимо, была когда-то лежневкой. Да там все дороги лежневки, то есть это настилы из бревен, засыпанные землей. Видно, что слева и справа выкопанные какие-то были ямы, и вот с этих ям подсыпалась эта насыпь. Вот по этой невысокой насыпи я и шел на запад. Иду, смотрю, тут заячьи следы, там заячьи следы. Ну, в общем-то, ходить, тропить по этой многоследице бесполезно. Даже тогда я это уже понимал. Хотя был совершенно неопытным человеком. И вдруг вот я наткнулся на кабаний переход на этой дороге. Кабан перешел справа налево. И так я иду по насыпи-то, смотрю, вот он, значит, у меня слева тут вдоль дороги, по деревьям где-то идет, он углубляется, потом возвращается. Я так осматриваю территорию на предмет, как бы может где-то обрезать, если не будет выходного следа. И дохожу до момента, где он с левой стороны перешел опять на правую сторону. Ну иду, все всматриваюсь в правую сторону в нему. Ну вот, иду я, значит, по этой дороге, топчу лыжню. Он у меня то влево, то вправо, то опять влево, то опять вправо. Так он вдоль дороги кабан этот и держится. Ну и потом вот он как-то в какой-то момент перешел тут опять вправо, и там такой мелятничек, не то болотце какое-то, не то старая вырубка, ну скорее всего болотце. И вокруг, оно как вот там футбольное поле такое, и вокруг стоит большой лес, примыкающий сюда вот в двух местах к дороге, по которой я иду. Я уже так прикинул, если он сейчас опять влево не перейдет, то я уйду туда, вдаль, и по краю этого большого леса попробую его обрезать, выйдя опять на этот же свой след, на эту же дорогу. И вот я уже так это замыслил, смотрю, думаю, ну там не очень далеко, километра полтора, думаю, я прокручу. А что, молодой, сил дофига, энергии, желания полно. Сейчас бы я, может, и не пошел, а тогда для меня это было расплюнуть. И я так иду, уже подхожу к этому, к большому лесу, к стыку с дорогой, и вдруг вижу в мелятнике справа что-то шевелится. Что там шевелится? Сами понимаете, я кабана живого в жизни никогда не видел. Я и мертвого-то его не видел, не то что ли живого. И вдруг я вижу, ну я представляю, как он выглядит-то. Я, значит, смотрю, что-то шевелится. Кто-то там, медведь, что ли, какой ковыряется. Я так потихоньку по дороге иду, и вот это вот расстояние как бы перпендикуляр. Он все сокращается, потому что заметил-то я его раньше. Я так тихонько, по шагу, по полтора продвигаюсь, всматриваюсь, ружье держу наготове. И потом я понимаю, что это кабан роется. И непонятно, не то он ко мне передом, не то он ко мне задом. Вообще, как он, чего он? Он там что-то роется себе днем. Ну, уже ближе, во второй половине дня, ближе к вечеру, ну, еще светло, хорошо на улице-то. Я, значит, ружье-то поднял, сократил максимально расстояние до него, не сходя с дороги. И все, я теперь четко вижу, что это роется кабан. Он там что-то крутит. И вдруг вот он как-то повернулся, и я понимаю, что он повернулся ко мне правым боком. И он так стоит вправо. И замер. Или он что-то почувствовал, или он как-то вот просто решил в этот момент прислушаться. У меня сердце колотится. Вот кабан, вот ружье, вот вожделенная добыча, к которой я стремился. И главное, она законная, потому что Шимков сказал, лицензия есть, кабана увидишь, бей. И я, значит, прицеливаюсь из ружья. Ружье у меня было двустволка, вертикалка, ИЖ-27. Прицеливаюсь по нему. И вот в этот момент, когда он застыл, вслушиваясь вот в пространство, которое его окружает,
Я жму на курок. Конечно, мне казалось, что вот все так хладнокровно. На самом деле там, видимо, биение было такое. Но я в него попал. Я выстрелил и попал. И он делает огромный такой прыжок вперед и рылом закапывается в снег. Я замер. У меня в верхнем стволе еще есть патрон пулевой. Я смотрю, он пытается встать. Я прицеливаюсь, стреляю еще раз. Мимо. Я перезаряжаюсь. Стреляю третий раз. Четвертый раз. А он встать не может, но пытается. Я не попадаю. Я вижу, что я не попадаю в него. По идее-то, конечно, надо бы подойти ближе и сделать контрольный выстрел. Но ведь я человек неопытный. Я понимаю, что надо, но страшно. Я понимаю, что за зверь кабан, да еще и раненый. Думаю, вот я сейчас тут проявлю эту свою инициативу, которую у нас старшина в армии называл ляцкой. И только проблем всем создам. Я стал стоять и ждать, когда он затихнет. А он полежит, пошевелится, полежит, пошевелится. Но не знаю, что делать. Весь растерялся. Уже вечереть начинает. А мне еще идти там несколько часов до базы. И решил я все-таки не откладывать время на потом и рвануть по своей лыжне прямо на базу. Добежал я до базы уже в полной темноте. На базе Шимков, вот эти 3 его гости-охотники и 2 рыбака, которые приехали из Костерева на Светец половить рыбку. Все они у нас остаются на ночлег. Я пришел, естественно, весь взволнованный. Рассказываю Шимкову, что я добыл кабана. Он у меня спрашивает, ну а ты его как там, добыл, разделал? Я говорю, да ничего я не разделал. Бросил я его. Ну как же так ты бросил-то? Я говорю, ну так вот бросил. Ну, я понимаю, что я не прав. Но я пришел за подмогой, ребят. Я человек неопытный охотник. Но застрелить вот как-то, я не знаю, там вот он упал и все. Он у меня спрашивает, по карте показать сможешь? Где? Я говорю, запросто. Потому что карту я уже изучил хорошо, да и на местности я всю жизнь неплохо ориентировался. Как-то вот от природы дано. Я на карте четко показываю, говорю, вот, значит, здесь, вот здесь. Он говорит, так это на белой дороге, тут вот если напрямую. А ты как шел? Я говорю, я шел назад своим следом, вышел, вот, значит, на просеку через озеро. И пришел, он говорит, так тут напрямую гораздо ближе идти. Я говорю, ну так, батенька ты мой, оно ближе, ну так не всегда самая близкая дорога является самой короткой. Я решил идти своим следом, думаю, я меньше устану и быстрее приду. Вот я пришел, докладываю. Давайте что-то предпринимать. Шимков говорит, кабанат надо разделывать, к утру-то он пропадет. Я говорю, да что ему будет, мороз хороший такой, все. Он говорит, да он за несколько часов пропадет за счет теплоты собственного тела. У него сейчас забродят кишки, еще неизвестно, куда ты попал. В общем, надо туда идти. Я говорю, как идти? На улице темень, глаз кали, как идти-то? Он говорит, ну как? Вот бери Колю и своим следом, не надо вам тут по лесу напрямую, своим следом дуйте, ищите этого кабана. Ну, взяли мы фонарики, встали на лыжню. Ну, зимой все равно более-менее идти-то светло, особенно по своему следу. Ну, часа там, я не знаю, через 2 пришли мы к этому кабану. Я говорю, ну вот он где-то там. Я-то с дороги стрелял, я к нему следа-то моего нет, надо искать. И вот мы, значит, по этому милятнику, по этому болотцу начали, как каратели, ходить вот так вот вправо-влево с фонариками. И кабана мы нашли. Все, он дошел. Попал, оказывается, я ему прямо в сердце. Ну, я разделывать еще не умею, я только придерживал. Естественно, разделал все Коля. Коля все разделал, все мы тут разложили, все нормально, мясо не пропало. И пошли обратно на базу. Приходим на базу, Шимкову докладываем, Станислав Владимирович, дорогой командир, мы все сделали,
все, мясо не пропадет, все со слава Богу. Ну, Шимков говорит, завтра поедем на тракторе туда, в объезд, потому что прямой дороги туда нет. Кабан большой, Коль, говорит, секач огромный, говорит, просто огромный секач. Туда надо ехать на тракторе. А у нас был трактор Т-16, ну не у нас, у Шимкова он был. Попрошайка, кузов впереди, Владимирский трактор. Утром, говорит, мы его заведем и в объезд. А в объезд ехать, ну, там, я не знаю, больше 50 километров вокруг всех этих болот и озер. Все, утром, говорит, поедем. Я говорю, ну а мне-то что, с вами-то как? Он говорит, а что ты с нами поедешь? Ты свое дело сделал. Ты отдыхай, мы съездим, все загрузим, все привезем. Я говорю, ну я отдыхать-то не хочу, я лучше куда-нибудь еще пойду. Он, ну иди, видишь, вот тебе везет. Начинающим всегда везет. Настало утро следующего дня. Что-то стали заводить этот трактор Т-16. Он не заводится. Они тут долго, а у Шимкова вообще вся техника, надо сказать честно, была в разбитом каком-то полуразбитом состоянии. Прежде чем завести бензопилу, ее надо было ремонтировать. Прежде чем завести трактор Т-16, его надо было отремонтировать. Прежде чем завести волынь, ее надо было отремонтировать. Буран вообще не заводился, хотя он у него был. И, в общем, все требовало перед эксплуатацией какого-то ремонта. Ну и, в общем, вот эти три охотника, Шимков, они стали ремонтировать трактор. Я по-быстрому собрался, ружье на плечо и пошел куда-то там, в другую сторону, в лес, ходить искать охотничьего счастья. День я проходил, пришел на базу. Трактор уехал, ни Шимкова, ни мужиков нет, рыбаков нет, дом заперт. Ну, где ключ лежит, я уже знал. Я дом открыл, затопил печку, начал тут что-то с едой гоношиться. Все уже стемнело, и вдруг я слышу, трактор едет. А в лесу же очень хорошо привыкаешь слышать, вот куда едет, какой транспорт едет, в какую сторону. Ну, как-то вот быстро это все понимаешь. К тебе он едет, от тебя или мимо тебя это все едет. Все это уже на слуху так хорошо отрабатывается, что начинаешь понимать окружающий тебя мир по звукам. Ну вот они приехали, входят в дом, Шимков сразу наливает рюмку водки, выпивает. Я вижу, он злой какой-то. Я у мужиков спрашиваю, что случилось-то? Они и говорят, кабана твоего украли. Я говорю, как? Кто его там мог украсть? Там дорога нехоженая, туда никто не ездит, туда никто не ходит. Они мне и говорят, так вот эти рыбаки, которые здесь ночевали, они и украли. Я говорю, как произошло? И вот они мне рассказывают эту историю. Значит, рыбаки, пока они тут с этим трактором возились, рыбаки сказали, не, что-то ничего не клюет, поехали мы домой в Костерево, сейчас вот выйдем туда за озеро на лесовозную дорогу и на каком-нибудь лесовозе уедем. Ну и что, ушли и ушли. Говорит, мы занимались трактором, завели его наконец-то и наконец-то поехали. Пока мы, говорит, в Кругаля все это дело объехали, подъезжаем. И мы, говорит, уже на подъезде поняли, что тут следов много. Должны быть только лыжня, вот эта вот, по которой прошел я и по которой мы потом прошли с Колей. А тут какие-то следы без лыж на этих. Ну, просто там в обуви, в валенках. Кто сюда ходил? Мы, говорит, подходим. А от кабана осталась только голова и вот эта вот передняя часть туловища. А всего самого главного вот этого задка его нет. И мы, говорит, понимаем, что это сюда. Ты же по карте, говорит, показал, где кабан-то лежит. Рыбаки-то присутствовали при этом. Они увидели место, где лежит кабан. Они туда. С утра, пока, говорит, мы ремонтировали трактор, а ты ушел в другую сторону, пришли, отрубили задок от этого кабана, взвалили его на себя, вынесли на лесовозную дорогу, сели на проходящий мимо лесовоз и уехали в Костерево. Вот, говорит, иди посмотри, что мы привезли. Я выхожу, а там, да, лежит только голова и так вот по самые вот эти лопатки отрезанные передние ноги. Все, больше там ничего нет. Я говорю, так как же так-то? Шимков,
Я, говорит, Шимков ругался. Он, говорит, когда это все увидел, он бежал по следам этих рыбаков с ружьем и кричал: догоню, застрелю. Ну как так можно, говорит, воспользовались нашим гостеприимством. И так вот, но, говорит, я их все равно в Костерево найду. Они, говорит, больше здесь на озере никогда не появятся. А сведения о них я передам, что они вот такие подлецы. Вот, и вот так вот и получилось, что первого добытого мной кабана у нас украли. Вот на этом, наверное, я историю эту и закончу про первого кабана. Мясо мы, конечно, с него поели, но немного. Естественно, как бы уже после всех этих событий никакую лицензию Шимков заполнять не стал. Потому что, ну, а что там сдавать-то, товарный отстрел? Кабан-то товарный, его надо было сдавать на мясо, везти деньги в контору. А что там было сдавать, там осталось-то от него? Шиш да маленько. Вот, поэтому получилось так, что стали мы, и я, и Шимков, браконьерами по неволе. Но ничего, жизнь нас, я думаю, простила. И власть тоже. Вот такая вот была история.